Ты не нервничай. Сейчас Чарлик откашляется, да, Чарлик? Ты мой золотой мальчик, мой хороший. Ты мой сладкий, ты мой сладкий. Да что ж такое, Чарлик? Не переживай, маленький, не переживай. Ну-ка, он всегда меня потрогает. Бедный Чарлик. Что-то глазки уже на нос отлепил. Маленький, маленький. Что такое, Чарлик? Такой, друзья, сейчас принимает препарат Чарли по 3,5 таблетки в день. Перепугал меня ужасно. Сейчас у нас уже ночь, все спят дома. Только я одна не сплю, потому что у меня тут куча еще дел. И вот сижу теперь с ним. Опять мне неспокойно, переживаю. Какой-то кошмар, бедный Чарлик. Такие страдания. Все-таки походит это все на сердечную недостаточность больше. Потому что все-таки Солютап уже сегодня 3-й день дала. Завтра уже будет 4-й.